Доброго дня, Шановні колеги, сьогодні з вами на зв'язку Руслан Біртів, незалежний фінансовий консультант, підприємець та інвестор. І поряд зі мною знаходиться Олександр Щедрик, мій колега, з яким ми вже більше п'яти років ведемо спільно бізнес. Здравствуй, Саша. Він перебуває у нас зараз у місті Львові. Ми з ним проходилися, подивилися виставку раритетних автомобілів Леополіс, Гран-Прі. Про це. Буде невеличкий такий відео сюжет по закінченні даного інтерв'ю. І тут мені нам прийшла така ідея про те, щоб записати відео на тему е, розвиток бізнесу в інтернеті. Саша безпосередньо є так само практиком у напрямку розвитку бізнесу з допомогою інтернету. Сьогодні він поділиться з вами деякими своїми секретами. Саша, давай прогуляємося в таку сонячну погоду і розкажи, як ти прийшов в інтернет, як з'явилася ідея розвитку бізнесу. допомоги интернета? Ну, я на русском перейду. Во-первых, я все время, около 3-4 лет, работал в офлайне. Работал в офлайне, работал с людьми теплыми, с холодными контактами, то есть набирался опыт. И в момент, когда вот возникла Такая ситуация, что вот я ознакомился, что сейчас ряд предпринимателей да, развиваются, начали развивать свой бизнес именно через интернет. Я начал эту тематику изучать, и просто у меня возникла пришла идея создать блог. Я, соответственно, в этом ничего не понимал, ничего не знал, как это делается. Спросил тому коллеги, это Андрей Малецкий у нас был, Андрюша, ты знаешь, что такое блог, как его создавать? Он говорит, вот, ну вот есть возможность на Гугле бесплатная платформа можно создать. Я долго не думая зашел зарегистрировался таким образом вилса блог и, соответственно, с тех пор, естественно, я сегодня продолжаю активно развивать это. Есть свой блог, называется Александр и научился использовать разные ну, фишки, которые можно использовать в интернете. Мы подключились смарт-респондер, да, то есть э, сервис рассылок. Сегодня, если говорить о сегодня, то сегодня подписная база моих подписчиков составляет там, около 2300 человек то, что сегодня мы создали. То у тебя уже? Я начал свой сайт, я открыл в конце августа 2011 года, за два года еще не, еще не прошло. Уже два года, да, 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 да. да. Уже маешь полно 2000 подписчиков. Так. Добрый, Саша. Все таки, питание? Что ты бежал в развитии бизнеса с помощью интернета? Чи увеличилось это? Какие клиенты? Лекцией. Вы добрый, давай по ну просто выращивать час. Конечно да, во-первых, Во э, э, я стал публичным человеком, то есть люди начинают, э, люди. Но ну, я заметил то, что люди интересуются тематикой, они изучают. Очень это бывает время, там они по полгода по году изучают, там, слушают, слушают разные видеоролики, которые, пишут там читают статьи. И только после этого они начинают что-то делать. То есть, например, они могут, например, я там спускают какую-то консультацию, возможно бесплатные консультации. Запускаю рассылку. Людям это интересно, они просто взяли позвонили. А здравствуйте, можно с вами пообщаться, можно ли от вас какую-то финансовую консультацию. То с другими. с другими словами, Нет. то есть люди узнают, люди видят. И таким образом, ну, у меня есть возможность с людьми делиться. Потому что всегда что-то новенькое, да, что-то записали, что-то есть информация, ты можешь это людям рассослать. Очень приятно, когда ты кидаешь какую-то интересную информацию, там. люди тебе благодарят за это, да, с этим, кто то есть ты что-то новое то есть, ну, это очень хорошо, ну, и самое главное, что, конечно, подает э, результаты в плане специальных э, клиентов, которые... Ну, а ну, скейки, вот в среднем на месяц это работает? через интернет клиент ну, э, ну, Я сейчас не могу такую статистику точную сказать, да, потому что четко я не фиксирую, но, а, во-первых... Э, я всех, все, все, люди, которые приходят у меня на личные тренинги, на консультации, на игры кишло и так дальше, они, а, мы собираем базу, они тоже становятся моими подписчиками, да. А, они получают подарок видеокурс всегда. Соответственно, есть, э, таким образом да, они попадают на базу. Да? А, то есть, другими словами, то есть, эти люди, оно все взаимосвязано. То есть э, офлайн бизнес плюс онлайн, оно друг друга дополняет. Таким образом, есть э, клиенты, есть э, люди, которые посещают тренинги, семинары. И помочь всё вдруг нужно. Скажи, э, Саша, скажи, что на сегодняшний день, да, сколько часу ты виділяєш для роботи онлайн, для ведення бізнесу, скільки офлайн. Я хочу брати за 100%. Ну, ну, втворюється все це время, онлайн бізнесом, то есть написанням статей, інформації, в тіске все время це займал я. А сейчас И это забирает время, потому что написать же статью, создать какую-то страничку да, о тренинге, семинаре, то есть это ну, забирает час-полтора времени. Ну, бывает больше, если что-то ну, какие-то новые инструменты например, начинаешь внедрять. Соответственно, сейчас я делаю что-то -то, то делегирование. Я сейчас э, окружил себя людьми, которые а, помогают мне в развитии моих ресурсов, потому что здесь есть другой ресурс, называется «Делай деньги, которым сейчас полностью я не занимаюсь, Этим ресурсом занимаются все другие люди, то есть уже мои коллеги, которым даются задачи, и они его наполняют, то есть они его сами раскручивают. Да? То есть я единственное, что я постоянно и сам активно веду, это блок Александра Человек, это ну, мой с, свой да, ресурс, это я веду, а сайт «Делай деньги, сейчас стараюсь... Э, передать знания другим людям, чтобы они туда информацию наполнили. Ну, Початку ты больше час выделял, да, все меньше, Ну, естественно, когда я учился, то есть надо было изучить там какие-то труды и так дальше. Хотя, на самом деле, то есть, в принципе, я понимаю, что эти вещи, конечно, хорошо, когда я делаю профессионал. И сейчас я к этому прихожу, что есть смысл отдавать ряд функций профессионалам, да, то есть, например, тот же мой сайт, который, то есть, если первый сайт, блог я создавал сам, то второй сайт делай деньги. То есть я уже брал специалиста, который мне помогал а, в вот. создании этого сайта, на каких настройке и так дальше. И я постоянно, он мне дает постоянную поддержку, то есть когда какие-то нюансы возникают, я звоню, ну, что-то корректируем, там, меняем, и так далее. Бывают разные сбои. А, еще а, вопрос. питание. сколько тебе коштувало створение первого сайта в, первых, кстати, в а, Первого блога ну, денежные коринки это не стоит ничего. М -м -м. самый главный ресурс, который она тратила, это время. Это время писать, создавать и так далее. А на старте, то есть это, в принципе, денег не забирает. Пойдем на свою платформу или, вы можете... а, На старте не а -а -а. На старте, я же говорил, я использовал платформу блогспота, а блогер есть такая платформа на Google, она бесплатная, и на ней я начал вести свой блог да, возможно, она не самая идеальная для ведения для всех функционалов, которые сегодня существуют в интернете, да. Но, в принципе, раз уже там начали, в принципе, там же и продолжаем, посмотрим, может, в будущем буду переносить на какую-то другую платформу. А пока мы используемся. То... Безкоштовно. Это все безкоштово. Да. Он на бесплатной основе. Разумею. Ну и такие закинчения нашего знакомства с подписчиками, с нашими читачами. Скажи, вот такие три складных Які виникають при тому, який ти розвиваєш бізнес, бізнес в інтернеті, що не потрібно робити, щоб люди не наступили на це перше, Перехи столкнувся з тим, що... Когда э, своим подписчикам отсылаешь много писем, да? особенно когда это письма, связанные с тренингами, семинарами, с постоянным приглашением, да, очень много людей отписываются. То есть с людьми всегда нужно делиться какой-то полезной информацией. Да? То есть э, не, не, не только а, давать давайте им, да, что-то, вот вот семинар такой, вот семинар такой, а давать им информацию, что полезно, чтобы они могли считать для да, их личного развития. Да, то есть, в принципе, это часто я делаю, если писываю разные видеоролики, ну, то есть делюсь такими маленькими фишками так, да, трюками, с осознаниями своими э, стараюсь по мере возможности давать писать статьи или какие-то интересные факты в интернете находить и давай, делиться с ними. да. Что еще? Что еще может быть? Ну, еще одна проблема в том, что люди, например, это иллюзия в том, что люди хотят развивать бизнес только через интернет. Через интернет только бизнес не развивается. Нужно все равно развивать бизнес и в, оффлайн. То есть нужно с людьми общаться. То есть без личного контакта все равно интернет – это ничего то есть, все равно, есть, если мы там говорим о вебинарах, семинарах, да, то есть, нам нужен личный контакт. То есть, поэтому, то есть, даже развивая свой бизнес, да, очень много все завязано, то есть, на личных семинарах, которые я провожу в разных регионах. Это в Петров, Харьков, Луганский, Одесса сейчас, да, то есть, и по Львове сейчас То есть, именно есть офлайн, есть онлайн, да, онлайн, он создает тебе имидж какое-то имя, да, узнаваемость, да, а в офлайне ты просто с же уже делишься информацией. Тобто не перегружать переходите... Підписчиків інформації про те, що приходять, приходять, купують, купують. Друге да, да, да. працювати в офлайн і онлайн. онлайн. Да. Щоб бізнес вести лише тільки онлайн, це не, не, не будет работати. Є, звісно, в нашому випадку, в нашому бізнесі. на нашому бізнесі на сотні консультантів, то здесь потрібні личні зустрічі, лічні контакти і так далі. А если бы это было речь шла о инфопродуктах, да, когда идет продажа каких-то семинаров, тренингов, уже готовых, записанных, это другая речь. Ну, в принципе, это не наш бизнес. Ну, мы можем его использовать, но это не наша ниша. У нас другое направление. Доброе. Ну, у нас на сегодня все. С Сашей мы продолжим прогуливаться по Львову, поделимся еще досвидом, выпьем по чашке кавы. З вами був Руслан Юрків та Олександр Чедрик. Підписуйтесь на наші інтернет-ресурси, будьте на зв'язку. Бажаю вам успіхів. Всі вам доброго, до свидання, увидимося в слідчому політику. Па-па!